Всем привет! Сегодня вторая часть, так сказать, как лучше сказать, болячки, храповика, ишь. Как мы ее будем решать. Вот. Сегодня довольно холодно. Решил подрожечь печку, дабы не заболеть. Но всос у печки плохой, поэтому дыму много в хате. Воротина одна приоткрыта, но все равно, как бы, хотя бы чуть-чуть воздух прогревается. И можно погреться у печи, как говорится. С чего начнем? Сейчас, пока есть возможность у меня, заварю трубу. Потому что бывает, что нет возможности варить, а сейчас она есть. Вот, попробую заварю трубу, дырочку. Потому что с дырочкой ездить не дело, вы знаете. Дырочкой лучше не ездить. Вот, дырочка тут. Видите, отсюда говно все идет, летит. Сейчас я это место дочищу и заварю. Вот, ребят, я высверлил с одной корзины храповик. Это с плохой корзины. Ну, корзина самая плохая, храповик хороший. Теперь с той корзины плохой храповик сейчас буду снимать. Я сначала высверливаю дырочки, а потом зубильцем их потихонечку выбиваю. Но не так-то все легко, как кажется. Вот тут пришлось болгарочкой чуть-чуть. Ну да ладно, в общем. Ребят, смотрите, как делаю я. Я, значит, с этой корзины на нем стоял плохой храповик. Как я его снял? Я как бы особо не стал заморать. Взял болгарку и вот эти заклепочки срезал. Вот. Храповик-то все равно на выброс сейчас. Вот, видите? Как бы следы даже от болгарки вот остались, как я их срезал. И потом в ту сторону выбил. Вот они у меня. И я их решил не выкидывать, а использовать. Я с той стороны, где их срезал, теперь наоборот ставлю. В эту сторону забиваю. И ими же и буду клепать. Как говорится, чтобы особо не заморачивать. Вот, ребят, заклепал, не показывал, как я, конечно, на камеру это все делал, но получилось довольно-таки, я считаю, неплохо. В одном месте гвоздик, вот шляпка, видно, не влезла эта фигня. Вот. Ну, держится довольно-таки крепко, по крайней мере. Сейчас, не знаю, может быть, это все расшатается, разобьется. Но разобьется, сделаем заново, что нам привыкать, не привыкать. Читал в интернете, некоторые подвес ставят пружины, чтобы лучше прижималось. Так вот. Вообще. Выжим был отличный, но не знаю, я изгаляться не буду. Я поставлю одну пружинку, но я его так вот немножко вытяну. Вот, чуть-чуть подвытянул. Пусть будет. Ну и ставлю стопорное кольцо, которое, я считаю, станет намертво здесь. Вот. Садится она прям вообще идеально, даже ничего подтачивать не надо. Так. Образовалась проблемка, она это колечко чуть-чуть не дает, дабы возвращаться. Сейчас посмотрим, что мы можем сделать. В общем, молоточком подплющил то родное колечко чуть-чуть, и она стала откидываться. Она просто прижималась в упор. Вот. Вот.
Вот, вот, вот. В общем, ребят, такой ремонт я произвел. Дальше показывать не вижу смысла. У меня есть видео, как все это собирается. Сборка сцепления. Дальше снимать не вижу смысла.